Приехала мама? Даже вписку с тобой она не видела? Нет. Слава богу, что нет. Я очень надеюсь, что либо она охуительно актерски обыгрывает, понял, и косит, но вряд ли. А у нее есть мужчина, блять, я сейчас опять, не дай бог она это увидит. Вот она 60-го года, братан, ей 64, да? Есть мужчина, который старше ее на 10, ему 74. И я там как-то где-то пошутил, боюсь, блядь, что он крякнет. Что крякнет, и придется его потом выносить с этого огорода, блядь, понял, и больше проблем будет ему. Злая, да, шутка? Ну, так. И приходят и показывают ей вот это видео. И она: Саша, да как ты можешь? Господи, да почему он умрет? Он еще вроде молод, он полон сил. Я говорю: да это, блядь, мам, это шутка. Она не понимает таких шуток. Ну, как бы тут очень И в вот- контексте нужно быть, чтобы понимать, что... Да, в да. рамках И твоего вот творчества какой это гон это делает? Смотрите, что говорит ваш сын. Ну, вот, блядь. Если ты смотришь, а ты смотришь. Я найду тебя, блядь.